Александр Медиев. Я являюсь стажером мастерской живописи в филиале Российской академии художеств в городе Красноярске. Что я могу сказать о себе? Родом я из Иркутской области, из города Ангарска, являюсь по национальности бурятом, и все мое творчество тоже проходит через призму именно национального такого ключа. Мне было бы интересно, конечно, представить зрителю свое творчество с каким-то таким восточным колоритом. На сегодняшней выставке у меня представлены две серии, наверное, из большого цикла, который я планирую сделать в стенах Академии. Скажу коротко, это Гасариада, героический бурятский эпос, который для меня, наверное, является таким жизнеутверждающим, наверное, определяющим, то есть национальное сознание. Мне бы, конечно, хотелось представить для зрителей свою версию героического эпоса, представить не только его таким национальным, да, то есть принадлежащим только для нас, бурят, но и для, наверное, центрального азиатского региона, так как ГСР, он является героем не только для бурят, но также и для монголов, для Северного Китая, для жителей Тувы, Северного Тибета, Алтая. То есть он достаточно такой обширный, и все эти события, которые происходят в Гасариаде, они проходят вот на этих территориях. И мне было бы интересно, конечно, представить свою версию ГСР, таким не принадлежащим никому, и каждый, кто бы смотрел на подвиги героя, смог бы увидеть в каждой работе, наверное, своего героя и увидеть себя в тех или иных поступках, которые совершались на протяжении всей легенды.